написать, скажи. Да, окей. Кидать нам? Не, кидаем нас. Но Халк Хоган помер, блядь, какого хуя? Что? Халк Хоган умер. Это известный рестлер такой, белобрысый, с длинными волосами и с бородкой такой белой, ой, с усиками. Халк Хоган. Вы не шарите? Я не шарю. Пиздец. Нормально ли будет пойти сегодня в том же, что я к вам шла записать? Да. Да, заебись. Сука, но я все равно компенсую из-за того, что я расколола им. Но мне наоборот это Хочу нравится. блядь, моё. Сделать хотя бы было что без пьяных, блядь. Ну, Вика типа сказала, что они стали более пропорциональны Да. типа, к моему лицу. Мне так больше нравится. Чуть-чуть Да, вообще, мне если тоже можно, нравится. чуть-чуть совсем. Ну да, а так мне тоже очень Да, нравится. реально корни чисто в верхнюю губу где-то 0,5 и все. И да, я думаю, типа, 1 миллилитр какого-то мягкого филлера, типа, он же, по идее... Можешь попробовать стеллаж ради Да, интереса. мне говорили стеллаж, мне Настя говорила, что у нее стеллаж рассосался за 3 месяца. Да, мне тоже говорили, типа, мне моя подруга говорила, что стеллаж у ее подруги, типа, у моей одноклассницы за 2 месяца рассосался. Да, Ну, я читала на форуме отзывы, то у некоторых он охуенно стоит, у некоторых рассасывается, ну, блядь. Но при этом у тебя не будет гиалуроновых усов, блядь, и губ, как у утки, блядь. Я бы уже за 2 месяца башляла, не знаю. Но он тоже стоит у нормального мастера минимум 6К за миллилитр. А у нее, по-моему, есть еще рейндж. Реплоджен — это то же самое, что сардения, типа смысла нету. Там один и тот же состав, он тоже не сертифицирован в многих странах, типа это хуйня. Стеллаж у нее есть, но он стоит 4500 у нее. Но опять-таки, может это проблема в ней, может тогда она колет не очень хорошо просто. Ну, у меня подруга колола не валит. Что-что? У меня подруга колола не валит стеллаж. Я за форму говорю, типа, может она типа такую форму делает не очень хорошую. Я не знаю. Я честно сказала, что, типа, ну, типа, какой бы филлер ни был, все равно, типа, вы будете возвращаться к своей форме, типа, Блять, да, она это всем говорит, мне она говорила то же самое. При этом у моей мамы точно такие же губы, как у меня. Она колола у другого мастера, и у нее реально плоский бант, а не вот эта утка, блядь. При том, что у нее губы в миллион раз проблемнее моих, так что, ну, хуй знает. да, это еще зависит от техники мастера. Ну, да, да. Более максимально комфортно, типа... Ну да, но типа из-за этого ходить к ней постоянно и, блядь, ходить с губами, которые тебе не нравятся, ну, такое себе. Мусорку, Карин. Написав їду. Юзер 4308 1488. 1488. Ах, он...